Над белыми реками стаи летят, как черные хлопья сгоревшего лета, летят, развиваясь, как черные ленты, летят мои утки, куда захотят. Озера соленые, сладкая тина, чебак африканский, не горький, бескостный. Мне кажется, с медленной стаей утиной покинула родину птица спокойствия. И сизые перья осели на реки, ушла я, боюсь, что устанет. Останется там, где навеки, навеки. Я сам бы остался, наверное, бы остался. Весною восходят они из-за гор, лучами тяжелыми первые клинья, устало вонзая потертые крылья в прозрачный вязкий воздушный шатер. Над белыми реками стаи летят, как черные хлопья сгоревшего лета, летят, развиваясь, как черные ленты, летят мои утки, куда захотят, летят мои утки, куда захотят.